От пациента тимпанопластика и степадопластика 2016 и 2018 годов. Имеется ли отосклероз? Консультативное заключение по представленным КТ-томограммам пациента 36 лет, дата исследования 25 февраля 2024 года. Область исследования – височные кости. Исследование выполнено на программе HEAD, что снизило информативность исследования и затруднило трактовку его результатов. При компьютерной томографии правой и левой височной кости в аксиальной плоскости с последующим построением многоплоскостных реконструкций изображений, сосцевидные отростки пневматического типа строения. Справа в наружных отделах сосцевидного отростка явление склероза. Объемных патологических образований наружного, среднего и внутреннего уха не определяется. Наружный и внутренний кортикальные слои сосцевидного отростка четкие, ровные, целость их не нарушена. Антральная клетка, устье барабанной части евстахиевой трубы, барабанная полость и ячейки сосцевидного отростка воздушны. Барабанная полость обычного объема. Стенки ее не истончены, с четкими контурами, эрозия не определяется. Слуховые косточки визуализируются отчетливо, прослеживаются на всем протяжении, анатомические соотношения в них не изменены, контуры их четкие, признаков деструктивных изменений не выявлено. Барабанная перепонка не утолщена, дефектов не обнаружено. Верхняя стенка верхнего полукружного канала не изменена. С обеих сторон, учитывая качество представленных томограмм, определяются участки смешанного типа атосклероза луковицы еремной вены и сигмовидный синус обычного положения. Внутренние и наружные слуховые проходы не сужены. В зоне сканирования околоносовые пазухи воздушные. Костных травматических и деструктивных изменений не выявлено. Заключение. КТ признаки двухстороннего отосклероза по смешанному типу, склеротических изменений правого сосцевидного отростка. Рекомендовано выполнение КТ по протоколу височные кости. 26 февраля 2024 года. Доцент Котов МА. Заключение не является окончательным диагнозом и должно оцениваться лечащим врачом вместе с результатами других исследований и клиническими данными. Комментарий врача-рентгенолога. Вам выполнили исследование не височных костей, а просто части головы. Поэтому тонкие костные структуры внутреннего уха достоверно не оценить. Признаки смешанного отосклероза есть, они примерно в равной степени с обеих сторон выражены. Для более точной диагностики нужно сделать исследование на протоколе височные кости. Вопрос пациента. Скольки миллиметровый срез должен быть на МСКД височной костей? Ответ доцента КМН Котова МА не более 0,6 мм. Но нужен еще специальный режим сканирования, не таком, как на КТ головы.